Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю цыпочку на такую тему. Что скрывает от вас ваш мужчина? Давайте посмотрим, что скрывает, что прячет, о чем не рассказывает, либо рассказать не может. Посмотрим на его тайны и на его секреты. Загадайте, пожалуйста, на мужчину, пусть нужная и важная информация для вас, мои дорогие любимые, обязательно откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Так, ну тут особых таких тайн, как другая женщина, либо какой-то другой интерес, я не вижу. Но вижу, что мужчина скрывает от вас, насколько сильно он к вам привязан и насколько сильно вы ему дороги, вот насколько он вас любит. Он носит маску такого типа холодного, серьезного мужчины. Мужчина, который не может, да, я там бравый солдат, я не знаю слова любви, тоже в каком-то старом фильме было. То есть человек, который любит и любит по-настоящему, дорожит, вы его звездочка, вы его счастье, вы его душа, понимаете, но он не может об этом говорить. Либо он так воспитан, что вот мужчины не должны признаваться в любви, и мужчины не должны быть сентиментальными, не должны там в розовых облачках летать. То есть, возможно, в его присутствии это постоянно высмеивалось. Опять же, такой пример был перед глазами, когда отец никогда там не обнял, не поцеловал маму, там, не признавался ей в любви, там, не проявлял нежность. Да? И ребенок, как бы, он к этому привык, и он вырос с таким же восприятием, что это типа нельзя, да? Это неправильно. Может быть, мужчина в принципе рос без отца, да, и он не знает, как это. Он не знает. То есть мама, например, посвятила всю жизнь воспитанию сына, у нее не было других мужчин, а если были, то она их домой не приводила. Он не видел, как общаются мужчина и женщина, да, когда они друг друга любят. То есть он надел на себя маску, он живет с маской такого сурового мужика, который там слова не вытащишь, да, и там нечего ждать от него нежности, ласки не нужно ждать, и уж тем более там признаний в любви. Это ему очень-очень сильно тяжело дается. Ну, не видел, не воспитан, не принято было. Он скрывает, получается, от вас свои чувства. Даже если он вам говорил, что он вас любит, да, то это было настолько сжато, сковано и настолько, вот знаете, как-то кратко, да, вот я люблю, я тебя люблю, да, 3 слова максимум. Скрывает он то, что он не может это говорить, да, скрывает то, что он не может с собой ничего поделать. Ему хочется кричать о любви, но не может. Да, вот слова застреют где-то там в горле, в груди застреют. И говорит, я ничего с собой поделать не могу. Вот такой вот я, да, вот такой вот у меня характер. На самом деле это не характер, это воспитание, среда, атмосфера, в которой он рос. Все, он просто не видел примера, либо наоборот это все порицалось. Там, может, и мама у него строгая была, да, когда, будучи маленьким мальчиком, он проявлял к ней любовь, эмоции. Она ему говорила, что за сопли, ты же мужчина будущий, там, не смей, ты не должен быть таким. Да, вот как все нежное и доброе из этого мальчика выбивали. Да, либо плохими словами выкуривали. Сейчас хочу взять карты. Просто это как-то странно, да, на вопрос, что он от вас скрывает. Он скрывает, что он хочет признаваться вам в любви, что он вас любит, что вы его звездочка, но он не может вам об этом сказать. В силу типа своего характера. Но это, как я уже сказала, не характер. По характеру нет. У него характер вообще ковался в каких-то жестких условиях.
И, возможно, его характер – это часть его пути, и благодаря характеру он там смог дожить до своих лет, да, он смог выжить в каких-то, например, жестких условиях жил. Что это? Ну, конечно, медведь. Ай, он вас обижает, скажите мне, пожалуйста. Я же сказала, что вы его звездочка. Он вас обижает? Может, он вас не физически обижает, но, скажем так, моральное давление, да, вот как-то грубоват, суховат, и, ну, не проявляет какой-то нежности, участия. Постоянно где-то, да, он где-то, ему, на ваш взгляд, приятнее проводить время с друзьями, чем проводить время с вами. Либо он избегает времяпрепровождения с вами, там, романтического характера. Допустим, куда-то вместе сходить, в ресторан, в театр, просто погулять за руки, подержаться. Да? Он как будто бы избегает этого. Человек как будто бы лишенный, да, чувства эмоций, как потребитель, что ли. Да? Возможно, вас это обижает, что он, ну, чисто потребительски к вам относится, никаких эмоций. Но он вас любит, и про любовь свою молчит, потому что не может о любви говорить, не научен. Да. Вы его звездочка, без вас он пропадет. Вы понимаете, вы его кислород. Без кислорода человек не может жить, и этот не может без вас жить. Но не может вам об этом говорить. Он делает над собой усилия, возможно, даже втайне от вас. Он ютубчик смотрит, каких-то там психологов мужских, пикаперов всяких. Ну, не может. Он просто не может. Он даже на других женщинах пытался тренироваться. Не может. Просто не может. Так, а что у него еще? Давайте посмотрим. Угу. Ну, какое-то сейчас шаткое положение, либо есть какие-то серьезные проблемы. Он вам говорит, что типа, ну, я все порешал, все хорошо, все отлично. На самом деле все очень, ну, как нестабильно, да, тут и мыши, и тучи, и якорь между ними. Шаткое положение в жизни. Слушайте, у него есть проблемы, и проблемы очень серьезные. У кого-то там враги подгрызают, все ближе и ближе к нему подбираются. У кого-то там материальные проблемы, у кого-то с законом проблемы. Он вам говорит, что типа я все решил, все в порядке. Не волнуйся, там, не переживай, будь спокойна. А на самом деле у него нестабильное состояние. И да, и еще, возможно, вы чувствуете это. И, возможно, вы думаете, что он скрывает другую женщину. Ну, как бы женский ум, он тоже, так знаете, специфически устроен. Женщины очень часто склонны к ревности, к подозрительности. Опять же, да, если мужчина не говорит о любви, если он такой жесткий в отношениях, то, конечно, вы можете подозревать, что любовь свою он какой-то другой женщине дарит. Но нет. Все свои силы и ресурсы в сегодняшнем дне мужчина бросает на решение каких-то серьезных проблем, на какую-то борьбу не на жизнь, но на смерть, да, потому что там, ну, несколько у него недоброжелателей, либо несколько очень серьезных проблем. И да, положение его незавидное. И, конечно, он вам ни в чем таком не признается. Я даже больше скажу, судя по этой отсыпке, ему до конца хочется играть свою роль, быть этим бруталом для вас, таким сильным, как скала, непробиваемым, таким вот прям падаете, да, но как раз-таки он не понимает, что роль брутала вам и не нравится. Вам хочется, чтобы он был добрым, приятным, обходительным, нежным, заботливым. Хочется, чтобы он давал вам не только, например, там, что свою защиту, покровительство, либо финансовую поддержку, но хочется, чтобы он вам и тепло давал, да, банально человеческое тепло. Возможно, вы вообще на мужа загадали, и у вас есть дети, и вы наблюдаете эту картину, что мужчина не только к вам так относится, но и с детьми максимально сдержан и даже, ну, как-то жестко пытается воспитывать. Да? Вот как его воспитывали, так он типа пытается и детей воспитывать. Очень жаль, да, что этому мужчине, когда он был ребенком, сломали психику, сломали его хрупкую душевную конструкцию. И, ну, не знаю, мне идет, что это сделали его родители, либо те люди, которые его воспитывали в качестве родителей. Если он вырос у вас в детском доме, да, без попечения родителей, тогда все понятно.
Но если это свои собственные родители сделали, родные по крови, ну это прям, ох, это прям боль, да, боль. Не знаю, чем можно это оправдать. Даже, нет, не знаю, чем можно оправдать. То есть, понимаете, как будто бы он не видел ни добра, ни любви, ни от матери, ни от отца. Может быть, такие люди, знаете, вот не обязательно, что это какие-то были там алкаши и аморальные личности. Это могли быть даже какие-то высокоинтеллигентные люди, которые были погружены там в свою работу, карьеру, в свой блеск, в свои какие-то там результаты, достижения. А мальчик был вот предоставлен сам себе. И да, было такое жесткое воспитание, чтобы не мешал, чтобы под ногами не путался, чтобы, ну, короче, вы понимаете, да. Какие-то такие картинки мне идут, которые мне прям совсем не нравятся. И, возможно, вы даже пришли к такой точке, что вы понимаете, что этот мужчина, ну, не ваш вариант, да. То есть вам хочется другого, а он вам это другое не дает. И вы думаете, ну зачем мне это все, да, я не готова прожить всю жизнь, да, с таким сухарем, с таким жестким мужиком, ну типа не хочу. А с другой стороны, вы не понимаете, что у него сломанная жизнь, и что у него переделанный характер, да, не идет, что переделанный характер. Он адаптировался, он приспосабливался, он просто другого не видел, других вариантов у него не было. То есть становиться таким вот отстраненным, холодным, ну и типа якобы злым, да, но на самом деле он не злой человек, у него большое теплое сердце, но оно прям под коркой льда. А лед это как, ну не защита, скорее всего, а как необходимость, да, необходимое средство для выживания, закрыть свое сердце льдом. Вообще грустная отсыпка. Тут вам не к эзотерикам, тут вам к психологам, наверное, да, чтобы этого мужчину распаковали, да, чтобы вот эти его непроработанные детские травмы подлечили, да, либо ну, вылечили, да, как идеальный вариант. Просто не все лечится, и не все может назад вернуться. Да, его нужно к хорошему психологу, если он, конечно, захочет. Если не захочет, то это вообще тогда не вариант. Да, если человек не хочет, чтобы ему помогли, ему никто не поможет. Не знаю, вопросы к тем, кто его растил, к тем, кто его воспитывал, кто с ним это сделал. Зачем? Почему? Не знаю, какая-то неспокойная отсыпка. Мне не нравится то, что я вижу. Я вижу, что ваша встреча не случайна, ваше знакомство не случайно. Я вижу, что вы друг друга ощущаете, что вы друг к другу душами тянете. Да, возможно, вы родные души. Но то, что с этим мужчиной произошло, и то, что он несет как последствия на протяжении всей жизни, это, конечно, что-то с чем-то. Ну, с его-то жесткостью, да, ему нужно быть военным, солдатом, не знаю, кем-то там, ну, какую-то должность, чин иметь, да. То есть там для армии, для каких-то силовых структур это прям идеальный вариант. Человек без чувств, эмоций, жесткий, там, человек устава, правил, это да, это про него. Но как в личной жизни с таким человеком, да, вот не знаю. Что-то неприятно как-то, знаете. И вас жалко, и его жалко. Но вы друг другу по судьбе, это вижу. Да, по судьбе. Ну, девочки, вы сами видите, да, карты. Тут даже особо и значений знать не надо, потому что, ну, карты все счастливые. Самые счастливые, счастливая, да. А если семья, ну, тут прям все к семье идет. Вы друг другу по судьбе. Может быть, это ваше испытание, может быть, это часть вашей кармы, что вы должны помочь этому мужчине. Когда вам хочется его отпустить, когда вам хочется любви и нежности, вы должны, наоборот, сгруппироваться, ему помочь раскрыться, помочь вернуть тепло, добро, не знаю, там, эти позитивные эмоции, то, что было у него в детстве украдено и похищено, что под строгим запретом было для него там в детстве, в юношестве. Может быть, другая женщина не станет с ним возиться, там просто пошлет, скажет, я другого найду. А вы та добрая женщина, милосердная, принимающая, любящая, которая вылечит его.
Может быть, вы и сошлись по этой причине, да, чтобы вы его вытащили, да, чтобы вы его вылечили, либо благодаря вам он начал лечиться. Почему благодаря вам? Потому что он вас любит. Я вижу, что любит он только вас, и вы единственная любовь в его жизни. Ни до вас, ни после вас такой любви у мужчины не будет к другим женщинам. Я даже больше скажу, он общается с другими женщинами, но общается как с людьми, не как с женщинами. То есть, да, есть понятие мужчина, есть понятие женщина и есть понятие человек. Ну вот человек, кто это, мужчина или женщина, неопределенный, да? Вот он женщин воспринимает как людей. То есть даже если там самую красивую женщину ему дай, голую, да, он просто ее как отодвинет и дальше пойдет. Понимаете, у него вот даже интимная жизнь тоже построена на родстве душ. То есть вот как-то так мне идет. Без родства душ, без любви он и не хочет, и не может, и не будет. Зачем вам это счастье? Ну, хороший вопрос. Зачем вам это счастье? Мне идет, что да, вы должны его как-то там, не знаю, спасти, вылечить, что-то должны сделать. То есть вы единственная, кто может это сделать, потому что вы можете на него... Нет, вы сейчас, конечно, не согласитесь, но я вижу, что вы все-таки можете на него воздействовать. Пусть он и не показывает это, но он к вам прислушивается, он вас слышит. Опять медведь. Да что ж такое? Что ж такое? Не, без вас он точно пропадет. Вы его единственный шанс на более-менее какую-то нормальную, адекватную, стабильную жизнь. Потому что без вас у него тут и горы, и башни, и мыши. Вы можете его из этого всего вытащить. Благодаря вам у него вообще судьба в другом направлении может пойти. И мужчина очень многого может добиться. Просто готовы ли вы к этому всему? Нужно ли вам это сейчас? Другой вопрос. Он может дать вам все. Но, девочки, придется, конечно, его терпеть. Смотрите, что он может вам дать. Крыша, очаг, кольца. Ребенка может дать, да, потому что яйцо показали. Кстати, яйцо это как и ребенок, так и ресурсы, да, ресурсы. Сам по себе он такой ловкий, шустрый. Не могу сказать, что целеустремленный, но если нужно для дела, то будет целеустремленный. То есть вам он многое может дать. Дать столько, сколько другой мужчина за всю жизнь не сможет дать. Но готовы ли вы мириться с его этим странным характером, с его странными этими сухими, жесткими повадками? Вот это другой вопрос, да. Но многие из вас действительно хотят нежности, заботы, любви, но вы не получаете в этих отношениях. Этого вы не получаете. Ну вот где-то слышала, что женщины любят подарки, да? Но для женщины важнее всего даже не подарки, а именно эмоции, да? Эмоции, которые мужчина ей дарит. А эмоций как раз-таки не хватает. Да, у него с этим проблема. Он скрывает то, что он не может говорить о своих чувствах. Либо, может, он считает, что да, нельзя говорить о своих чувствах, что меня за это накажут, что так меня воспитали. Понятно, что он, скорее всего, не будет рассказывать плохо о своих родителях, да, но если родители еще тем более рядом, как-то это неудобненько. Для любого ребенка родители – это мир, да. Какими бы ни были родители, это прям самые главные люди. Но с вами он меняется, я это вижу. С вами у него новые эмоции, новые желания, которых он, кстати, боится. Вы можете ему помочь, если этого захотите. Спросите себя честно, нужно ли вам это, стоит ли этим заниматься. Потому что это очень непростой, витиеватый путь. Тут очень много будет скользких моментов, когда вы вместе будете падать. Потому что мужчина не может перестроиться быстро. Либо мужчине потребуется несколько лет на то, чтобы переучиться, стать другим.
Но, конечно, упорство и труд все перетрут, дадут свой результат. Но, опять же, готовы ли вы к этому? Стоит ли вам брать на себя это бремя? Что он скрывает? Скрывает, что без вас он пропадет, что вы любовь всей жизни, что с вами он по-настоящему счастлив, что вы лучшее, что случилось с ним за все его годы существования. Это все он скрывает. Он просто не может об этом говорить. Он даже не просто скрывает, он не может об этом говорить. Ну и, конечно же, скрывает какие-то свои проблемы. Но, опять же, я не думаю, что он прям конкретно врет. Он может не договаривать, он может немножко лукавить. Но так, чтобы прям там глобально врать, нет, такого я не вижу. Ну, может ли соврать? Может. Если он будет понимать, что это его очернит в ваших глазах, либо отвернет вас от него, либо это может стать для вас какой-то болезненной ситуацией, да, он может соврать. Но пока он этого не делал. Скрывает, лукавит, преуменьшает, тоже вижу. Но прям какого-то конкретного вранья нет. Других женщин нет. Даже если он общается с другими женщинами, он общается как с людьми. Не как с женщинами, понимаете? Вообще никакого интереса нет. И, ну, не знаю, может, слышали или еще услышите, возможно, есть некоторые дамы, которые там, пытаются распространять о нем слухи, что он там нетрадиционной ориентации, да, хотя на самом деле у него, вы сами знаете, да, все в порядке с этим. Просто этих женщин он не хочет, они ему не нравятся, он их не воспринимает. Он воспринимает как женщину только лишь вас. Только лишь вас. Вот как-то так идет. Тяжелая ситуация. Мужчина с плохим, тяжелым характером, с неправильными настройками, установками. Это, конечно, не то, о чем женщины мечтают. Но что есть, то есть, девочки. Вот такая вот тайна. Решать вам, выбирать вам. У вас вон варианты перед глазами. Вас никто не заставит, если вы не хотите. Никто не заставит. Это сугубо ваше дело. Если вы любите, понимаете, что вы без него не можете и готовы работать над этим мужчиной, с этим мужчиной готовы работать, вас ждет долгий и тяжелый путь. Это я вам честно говорю. И если вы говорите: нет, не хочу, не буду, у меня жизнь одна, хочу прожить ее, по крайней мере, спокойно, да, без каких-то там психологических травм, тогда выбирайте другую дорогу, да, выбирайте другую судьбу. Здесь нет какой-то обязаловки. Да, это не такие отношения, что вот навязали друг другу, все, живи, терпи, мучайся. Нет, такого не вижу. В любой момент вы можете выйти из этих отношений и выйти достаточно, как-то легко мне идет, да. Не будет он за вами бегать, он не будет вас преследовать, хотя будет любить вас до конца. Вот это тоже я вижу. Такая, да, немножечко грустная отсыпка. С другой стороны, она и не грустная, она просто тяжелая, да, потому что вы же мучаетесь с этим мужчиной. Мужчина сам мучается, и вы с ним мучаетесь. То есть надо этот вопрос вам решить и сделать свой выбор. И дальше уже посмотрите, да, как там все сложится. Мои дорогие, сил вам, терпения, и делайте свой выбор, будьте счастливы. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.